Ну что, кто там хотел снега? Первый раз расчищаю. О, как дверь завалила. Снег идет уже второй день. Вот нашу Exeter Drive только почистили. Я даже не знаю, наверное, придется драйвей вечером чистить, потому что еще навалит снежка. Красота. Сегодня еще не холодно, минус 10, а завтра обещают вообще минус 20, так что сегодня прогуляюсь, как намело. Прогуляюсь с лопатой вокруг дома. Может, ко мне коллега на чай придет. Вот я решила немножко расчистить дорогу. И... Забавно. Ну что, пора работать дальше.